Всем привет, с вами Метрополитен 60, и сегодня мы играем в игру под названием Симулятор охоты в Европе от разработчика Пана Ганнес. Это игра без интернета, бесплатная, доступна по лайке, в истории не знаю. Вот я честно скажу, вот я посмотрел видео, это там не получилось. И вот я уже одного там то ли кого-то пристрелил, 150 баксов заработал. Я уже играл от разработчика других симуляторов охоты, там симулятор русской охоты, симулятор сахарной охоты там. Ну что, очень даже хорошая игра. Графику я предсказал, что такое, но я четверочку можно поставить. Тоже не четверочку. Потом здесь такой вот что тут так вот так планшет или что это, я не знаю. Это озеро. Я понял, что это, не знаю, но что это. Да, озеро просто. Да, это просто озеро. Через него проехать. Получится у нас. Походу нет. Да, ну так вообще, в принципе, нормальный симулятор охоты. Есть, конечно, лучший симулятор охоты. Там разработчик Glue, по-моему, называется. Она с интернетом и весит немного. Там 700 мегабайт, по-моему. С чем-то даже. Вот она уже цель, там зеленый такой кружочек. Так, тут деревьев так не очень много, потом как это там лис, или это объект, или это листья. Так, вижу. Блин, у нас там. Тут, к сожалению, поближе еще нельзя сделать, но нормально. Так. Зараз я буду рассказывать. Так, тихо. Я пошел. Сделал быстрее. Не знаю, как там меня слышно. Показывай мне, насколько количество. Где шкала это? Сейчас скачал. О, жаль, намного больше. Жаль, не целую 1000 дали, сколько нам 250 баксов. Это очень плохо. Извините, что давно не было видео, болело, сейчас я болею. Но сейчас меньше уже болею, не знаю, как там слышно. Возможно, придется заново снимать. Так, на всякий случай выйдем. Там близко. Так, объекты за мной. Так. Вот за этой горки плохо видно, надо будет пройтись так. Так, это камни. Зайчик, что ли, какой-то? Подвозка из иконки. Отлично. И вместо того, чтобы нажать вот это... А, конечно, вон там зайчик лежит. Так, там здесь еще один объект, я аж слышал. Так, отлично. Вон он там по дорожке бежит. Я видел вроде бы его. Вот, так их там целая куча. Черт, как бы, только где моя тачка, он может меня и прибить.
Ой, видишь, там есть что-то. Не, казалось, опять листья. Или это заяц тот самый? Не пойду я пока что, пока не встречу, где моя тачка стоит. Вот она, вон она. Вот тут присесть нельзя или прилечь даже, чтоб... Так, чё? С управлением. Пить нарезается этот. Ой, уже и 15%. Мне... Ой, только что было 53%. Ну как так? Это нереально с зарядкой. Так, ладно, вон я вижу там заяц. Блин, из-за этого зайца сюда пошел. Если я его пристрелюсь, другие животные тоже услышат. Короче, пойдусь по дорожке и остальных животных пристрелю, которые побольше. Бог с ним, пристрелю зайца, который пока что не видит. Ну блин, ну, я так долго сюда шел. Ой, за что мне такое наказание? Так. Отлично, мне сейчас сядет аккумулятор. Так, и надо ставить на заряд. Извиняюсь за посторонние звуки. Значит, все время быстро заряжается телефон. Почти 50, у меня было 53%, когда я начинал видео. Так, тихо, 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 тихо. Где-то животное рядом. Так, мне не ясно. Ой, все, хоть бы. Все никак нам не попасть. Или это все зайцы были? Ладно, пойду по тропинке. Что-то я до сих пор не вижу. А, о, вижу, вижу. Ладно, я думаю, будем заканчивать. Если вам понравилась эта серия, то поставьте лайк.